Это стихи Татьяны Воронцовой. Запах Парижа, магический вечер, праздник, огни, долгожданные встречи, радость на лицах, рождественский иней. Пахнет корицей, лавандой, полынью, елкой фисташками, свежей сосною, божьей любовью и страстью земною. Воздух напоен сонетами Гёйна, и до леды восхитительной пением. Сказками детства играют витрины, всюду Ван Гога, живые картины, розы опять расцвели в тюрьме. Вечный Париж, лучший город земли. Творение Ильи Эренбурга. Большая черная звезда, остановились поезда, остановились корабли, травы дороги поросли, молчат бульвары и сады, молчат унылые дрозды, молчит Марго, бела как мел, молчит Гюго, он онемел. Не бьют часы, застыл фонтан, стоит, не двинется туман. Но опять пошла зима, пустые темные дома. Париж измучен, ночь не спит, в льду он на восток глядит. Что значит белые огни? Куда опять идут огни? Марина Цветаева. Дома до звезд, а небо ниже. Земля в чаду ему близка, в большом и радостном Париже. Все та же тайная тоска, шумные вечерние бульвары, последний луч зари угас. Везде, везде, все пары, пары, дрожание губ и дерзость глаз. Кусочек стихотворения в Париже Марины Цветаевой. А вот Валерий Брюсов. Небо над городом плачет, плачет и сердце мое. Что оно значит, это уныние мое. И по земле, и по крышам ласково лепит дождя. Сердце печально услышан, ласково лепит дождя. Что ты лепечешь, ненастье? Сердце печалью без причин. Да, неизмена несчастье, сердце печаль без причин. Как-то особенно больно плакать в тиши ни о чем. Плачу, но плачу невольно, плачу, не зная о чем. 1894 год. Валерий Брюсов. А вот Татьяна Воронцова. «Подари мне Париж и фиалку Монмартра. Фантастический воздух. Столица любви, аромат тюльри, триумфальную арку, мансо, где свежего и поют соловьи. Подари мне Париж, Модельяне, Латрека, а на бульваре Клиши, дом, где жил Пикассо. Нотр-Дам де Пари и жемчужина века, Лувр, в котором венчались на трон королей. Подари мне Париж, кабаре Мулен-Руж, затерянных улочках свет фонарей, и в кафе Сен-Луи романтический ужин, на котором меня позовешь ты своей. Красиво. Это еще ее стихотворение. Брожу вдоль сены, свежий воздух, фонари. Здесь с юной Гейной писал поэму до зари. Здесь Пикассо бокал абсента рисовал, Альфред Дюссо, поймав удачу, ликовал. Повсюду тени легенд, культуры и искусств. Парижский гений всегда дарил таланту чувств и вдохновляла грусть размышлять Саган и колдовал над платьями Пако Рабанн.